Юшкины деревни ели, горела хуя на даче. Москва потом звонят свои колокола. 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 Бом-бом-бом-бом. Бом-бом-бом-бом. Медведь горел, медведь виноватый, и будущий бывший враг. Лучок небо, как специально, трудно принять размер. Горели люди на Болотной, а муж горел синий, и симаточник шелный плотный, еще рабочей красоты. Москва вокруг звонят свои колокола. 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 Бом, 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 бом. Бом, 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 бом. Бом, бом, бом. Останки застряла рыбка, а утонуть не смогло. Горели танки журналисты, горели медленно нагло. Бегом спасителя и бани, качи сгорели москвичи. А дома ждали россияне, когда остынут